Привет! После выхода третьего поколения AirPods у китайских предпринимателей добавилось работы, ведь теперь можно делать копии не только на классические AirPods, но и на AirPods Pro. И самые первые копии, которые встречались, были откровенной дичью. Там мигали какие-то индикаторы, еще что-то. Но потом на свет появились i100 000 TVS. И вроде как по отзывам неплохие, но не знаю. Своим мнением сейчас поделюсь, так что присаживайтесь поудобнее. Мы начинаем. Ну, для начала немного про упаковку. Коробка стандартная с паршивенькой типографией. Внутри в комплекте, кроме самих виновников торжества, лежит провод USB-C на Lightning и амбушюры, которые, стоит только открыть, сразу падают на пол, так как вообще никак не закреплены. Если внешне, не приглядываясь, отличить копию от оригинала трудно, то тактильно, стоит только взять кейс в руки, сразу отличия чувствуются. Крышка люфтит, стыки между крышкой и кейсом очень нащупываются, и, конечно, моя любимая кнопка сопряжения тут тоже заявляет о себе на максимально возможной китайской громкости. При открытии крышки на передней части загорается индикатор, который, если приглядеться, стоит немного криво, но хотя бы поддерживается беспроводная зарядка. Наушники на первый взгляд тоже не отличить, но нет. Эти стыки, они прям впиваются тебе в пальцы. Амбушюры, если поближе посмотреть, как будто какой-то китаец зубами откусывал. И, конечно, амбушюры тут размещены на обычном звуководе, не как у оригинала. Материал у них средней паршивости, но, честно говоря, бывает и хуже. Вы можете сказать, что что-то я слишком сильно придираюсь, ведь за эти наушники просят всего $40, когда оригинал стоит под 300. Скажи 300! Но суть в том, что копии на классические AirPods китайцы уже делают на действительно хорошем уровне. Взять, к примеру, i90 000 Pro или Max TVS. Там вот прям не стыдные наушники, в которых реально можно ходить и которые мне, можно сказать, понравились. А здесь прям на каждом шагу ощущаешь эту дешевизну. Ладно, идем дальше. Крышку кейса умная, и при открытии на айфоне появляется эта заветная анимация, в котором можно найти и доп-меню, где можно поменять название и переключить, типа режим шумоподавления на режим прозрачности. Думаю, лишний будет говорить, что это просто бутафория. Ни тот режим здесь не реализован и не работает. Из плюсов пока единственных, при подключении к андроиду в настройках Bluetooth хотя бы отображается заряд наушников. Некоторые копии так не умеют. В оригинальных AirPods Pro управление реализовано с помощью панели, которая реагирует не на прикосновение, а именно на нажатие. Кстати, подробный обзор оригиналов будет по ссылке вверху. В i100 000, конечно, это просто сенсорная панель, которая реагирует на все. Поэтому вставлять, доставать и поправлять наушник в ухе нужно вот так, иначе в ушах начинается какой-то беспредел. Управление такое: короткое касание плей-пауза, двойное на любом наушнике следующий трек, тройное предыдущий. При этом, если хочешь поставить трек на паузу, в наушниках при касании воспроизводится щелчок, имитирующий нажатие, как в оригиналах. Но и тут сделали криво. Касаешься один раз, пауза полсекунды, раздается щелчок, снова пауза полсекунды, потом секунду играет музыка, и потом уже пауза окончательная. Иногда бывает, что наушники реагируют просто на мех на капюшоне. В общем, такое управление мне не понравилось. Автономность вообще поражает воображение. Что если я скажу, что выше 70% заряда наушники вообще не заряжаются, даже если полдня их в кейсе держать? Огласите весь список, пожалуйста. А еще на максимальной громкости их хватает максимум на 1 час 31 минуту. Но хотя бы каждый наушник может играть по отдельности, но такого маленького времени автономной работы я еще не встречал. Проверяем микрофоны. Проверяем работу микрофонов китайских AirPods в тихом пространстве, незаведенная машина. Меня, конечно, слышно, но при этом немного речь приглушенная, не совсем по-естественному она звучит. Так, сойдет. Проверяем работу микрофонов китайских AirPods Pro в машине, печка 3 деления 4, музыка на фоне на девятке. Что удивительно, работает какой-никакой шумодав, музыка на фоне приглушается. Но при этом речь все равно приглушенная, хотя бы шумодав кое-как работает. Проверяем работу микрофонов китайских AirPods Pro на улице. Ветер совсем небольшой есть, мимо едут машины. Не знаю почему, я один раз пока послушал. Именно на улице они звучат просто отвратительно. Я не знаю, в этот раз, может быть, что-то будет лучше, но пока не очень. Ну ладно, я думал, микрофоны будут хуже. А слышно, еще более-менее, особенно на фоне недавних TRNT-200, которые по микрофонам вообще провалились. Ладно, здесь сойдет. Кстати, на канале сейчас каждые 2 недели разыгрываем Mi Band 4. Условия, как всегда, простые. Лайк, подписка и комментарий по теме видео. Итоги подводим примерно 15 и 30 числа каждого месяца в прямом эфире. Более подробные условия в описании.
При подключении к телефону наушники сразу цепляют кодек AAC, и звучание тут... Ну, в общем, ощущение, что наушники играют немного в противофазе. Да, они громкие, запас по громкости такой, что где-то на 60% их уже комфортно слушать. Бас грязноватый, но он присутствует, хотя глубокого нет. Середина, не могу сказать, что приглушенная, но сцена как будто строится далеко от тебя, из-за чего какая-либо детализация особо не ощущается, что можно сказать и про высокие. Оригинальные AirPods Pro тоже далеки от идеала, но там инженеры компании подобрали просто универсальный звук, который понравится, большинству людей. Честно говоря, даже не думал, что скажу такое когда-нибудь, но Redmi AirDots звучат куда приятнее. У них хотя бы звук тебе транслируется, не искажаясь по фазе. И знаете, что самое интересное? Эти наушники мне один китайский магазин прислал бесплатно для теста. Наверное, они ожидали в этом ролике получить что-то другое, но, как, впрочем, и во всех случаях, когда мне что-то присылают бесплатно, я сразу говорю, это будет обычный обзор, где я делюсь своими ощущениями. Если будет за что поругать, я буду это делать. И, в общем-то, могу порекомендовать эти наушники к покупке, только если у вас есть какая-то потребность в поднятии имиджа, чтобы все думали, что у вас дорогие наушники, так как издалека их реально не отличить. В противном случае есть куча наушников, которые куда приятнее i100 000 по звуку. Сориентироваться можете по таблице с рейтингом всех наушников на канале, которую, как всегда, можно найти в описании. Да простят меня все китайцы, особенно те, которые мне эти наушники прислали, но i100 000 не получились. Реально, если вам по какой-то причине хочется копии, возьмите лучше i90 000 Pro или Max TVS, ссылку оставлю внизу. Да, там вкладыши, но хотя бы качество нормальное. Ну а пока ждем от китайских гениев инженерной мысли новых копий. Пиши в комментарии, как тебе i100 000 TVS, ну и если видео было полезно, поставь лайк и подпишись на канал. А на сегодня все. До встречи в следующих видео. Пока.